Доброго вам дня, дорогие мальчики и девочки. Сегодня снова великолепный день, поэтому я прочитаю вам еще одну сказку про Мулимека. В этот раз он находится в мастерской. Сказку написал для нас Георг Юхансон. Давайте скорее узнаем, что же в ней будет дальше. Мулимек и его верная собака Буфа любят путешествовать. А как они путешествуют? Да как захотят. Хотят на машине, хотят на парусной лодке, а хотят и на самолете. Повезло Буфе с хозяином. Он у нее на все руки мастер. И машину, и лодку, и самолет сам смастерил из старых и ненужных железок. Лишь только наступают теплые весенние деньки, Мулимек и Буфа пускаются в путь по своей стране, Швеции. Что может быть лучше, чем повидать неведомые края, подышать воздухом дальних странствий? Лучше этого только одно – вернуться в родной дом. Приближается осень, и Мулимек говорит Буфе: «Не пора ли нам возвращаться, собачка? Соскучился я по своей уютной мастерской. Да и тебя дома ждет вкусная собачья похлебка». «Ох, Буфа, долго же мы с тобой не были дома. Без нас тут ветер здорово похозяйничал. И сейчас, похоже, собирается хорошенький ливень. Теперь зарядит надолго». Буфа расстроилась и даже заскулила. Только она собралась поиграть во дворе, поноситься вокруг дома. Но Мулимек не унывает. «Не горюй, собачка. У нас с тобой много веселых дел. Давай-ка поработаем. Что нужно, отремонтируем, починим, наладим, приведем в порядок». Но тут пришла очередь Муле огорчаться. Открывает он дверь мастерской, а там... Ого, откуда там такой кавардак? Понятно откуда. Сами же и виноваты. Перед отъездом побросали инструменты как попало. Что ж, Буфа, будем теперь прибираться и наводить чистоту. Давай-ка для начала разложим все инструменты по местам. Вот на этой стене прямо над верстаком развесим самые нужные инструменты, чтобы каждый был на своем месте и всегда под рукой. Мулимек вынимает из кучи молоток, отвертку, гаечный ключ и находит несколько шурупов. «Вот они, шурупчики-голубчики», — говорит он. «Смотри, Буфа, какие маленькие. Когда их завинчиваешь, шума никакого, зато много пользы. Так и у людей. От незаметных до молчаливых всегда толку больше». Видишь, Буфа, у гвоздя есть шляпка, а у молотка головка и ручка. Головка молотка называется боек, потому что она бьет по гвоздю, а на другом конце бойка раздвоенный зубец. Им удобно выдергивать гвозди, если они вошли криво или погнулись. А ведь этот молоток, Буфа, я купил, когда ты была еще щенком. Если хочешь знать, вы с ним мои самые верные друзья. Клещи. Клещами удобнее всего вытаскивать из доски кривые гвозди. Но у клещей есть братья – кусачки и пассатижи. У кусачек острые зубы, они могут откусить кусок проволоки или лишнюю часть железки. А пассатижи те любую работу могут делать, если нужно. И гвоздь вытащит, и проволоку откусит, и сплющит что-нибудь, и согнут. Отвертка. Забивать гвозди хорошо и приятно, а вкручивать винты и шурупы отверткой еще лучше, потому что стука никакого, да и сидят они крепче гвоздей. К тому же от гвоздя по деревянной доске может пойти трещина, а от шурупа никогда. Главное точно вставить отвертку в прорезь на шляпке шурупа. Такая прорезь называется шлиц. Гаечный ключ. Бывает, гайка так туго завинчена, что рукой никак не открутишь. А с ключом, пожалуйста, даже слабый человек справится. А все потому, что ручка у такого ключа действует как рычаг. Чем она длиннее, тем легче ее поворачивать. Выходит, что она увеличивает силу рук. О рычагах мы с тобой еще поговорим, только чуть позже. Гаечные ключи бывают разные. Вот этот, что у меня в руках, разводной. Видишь, у него сбоку есть такая спиралька. Крутишь ее пальцем, и губки у ключа расходятся или сходятся. Можно их подстроить под любую гайку. Напрасно этот мышонок пытается закрутить винт своими лапками. Ничего у него не выйдет. Ну конечно, надо взять гаечный ключ. С ним любой мышонок становится силачом. Главное подобрать ключ по размеру, тогда все пойдет как по маслу. Лом-гвоздодер. Этот инструмент похож на длинную увесистую палку, загнутую с одной стороны и заостренную с другой. Таким ломом можно, к примеру, расколоть лед или разломать старый ненужный ящик. Если пользоваться ломом как рычагом, то можно сдвинуть с места большой камень
или приподнять что-то тяжелое. Как я приподнимаю над верстаком щит с инструментами. Видишь? А еще в короткой загнутой части лома сделана узкая прорезь. Этой прорези удобно выдергивать старые гвозди. Вот, смотри, Буфа, как действует рычаг. Две части рычага по обе стороны опоры называются плечи. Одно плечо длинное, другое короткое. Нажимаем на длинное плечо, оно опускается вниз. Тогда короткое плечо идет вверх и может приподнять очень тяжелый груз. На этой картинке древний египтянин орудует рычагом. На строительстве пирамид без рычага было не обойтись. Такие там были тяжеленные каменные блоки. Сделать рычаг проще простого. Нужно взять что-нибудь длинное и твердое, доску, железную трубу или лом. А что может стать опорой? Да что угодно, например, камень или кирпич. Вообще-то, если рычаг мощный, им можно сдвинуть машину и приподнять слона. Даже дома иногда передвигают рычагами, представляешь? Топор. Видишь, Буфа, эти чудесные топоры у меня в руках. Один побольше, другой поменьше. Их выковал друг моего отца. Большим топором я колю дрова, а маленьким? Ох, и много дел можно им переделать. Я с ним не расстаюсь, когда мастерю что-нибудь для дома. Табуретку, стол или оконную раму. Он острый, как нож, поэтому им можно даже вытачивать из дерева разные красивые вещицы. Если посмотреть на топор сверху, то видно, что он имеет форму клина. Клин легко входит в дерево и раскалывает его. Смотри, как просто я расправляюсь с поленом. Если ударить полегче, появится маленькая щель, а если посильнее, полено разлетится в обе стороны. На этой картинке древний египтянин раскалывает каменный блок с помощью клина. Складной метр. Знаешь, Буфа, такую пословицу: 7 раз отмерь, 1 отрежь. Это значит, что никогда не надо с бухты-барахты приниматься за работу, пока все как следует не обдумаешь. Если заранее не отмеришь точно, в каком месте пилить, где вбивать гвоздь, все у тебя пойдет в кривь и в кось. Складной метр состоит из одинаковых коротких планочек, соединенных шарнирами. Его легко можно сложить и спрятать в карман комбинезона. Потом вынимаешь и раскладываешь в прямую линию. Удобно. Длину, как ты знаешь, измеряют миллиметрами, сантиметрами и метрами. Видишь, между двумя маленькими черточками как раз 1 миллиметр. Столярный карандаш. Ну-ка, мои карандашики, за работу. Чертите, отмечайте. Проведите ко мне линию распила. У столярного карандаша, Буф, толстый грифель. И сам он тоже толстяк. Его приятно держать в руке и точить легко. Я их часто теряю, поэтому завел себе сразу несколько штук. Бывает, случайно найдешь такой карандаш где-нибудь под столом и отправляешь его в общую банку, чтобы потом не искать. А банка эта из-под консервов стоит у меня на полке. Нож. У столяра нож всегда под рукой. То и дело приходится что-нибудь построгать, отточить, срезать или вырезать. Сама понимаешь, Буф, хороший нож должен быть из отличной стали и очень острый. А ручка у него на ощупь всегда приятная и шершавая, чтобы рука не скользила. Но даже если соскользнет, то все равно не порежется. Между рукояткой и лезвием есть небольшая перекладина для защиты, называется гарда. Футляр острому ножу тоже нужен. Спасибо, что принесла, собачка. Пила. Это одноручная пила, ее называют ножовкой. Опасная штука, если неправильно с ней обращаться. Того и гляди, поранишься. Зубья у нее очень острые и слегка разведены в разные стороны. Через один налево, направо, налево, направо. Без такой разводки ничего не отпилишь. Ножовка сразу застрянет в доске. Пилу нужно крепко держать и плавно водить ее туда-сюда. Главное не спешить и не нажимать слишком сильно. Тогда она сама сделает всю работу. Струбцина. Струбцина – это такой зажим с винтом. Полезная вещь, если нужно что-нибудь склеить и крепко прижать, пока клей не высохнет. Или закрепить доску на верстаке, когда ее строгаешь. Вот, Буфа, как устроена струбцина. Только смотри, не суй нос в зажим, а то еще прищемит. Рубанок. Рубанок нужен, чтобы строгать доски. С виду он немного напоминает утюг, правда? У него такое же гладкое дно, как у утюга, но снизу из дна выступает острое лезвие. Эх, Буфа, знала бы ты, как приятно снимать с доски стружку. Чувствуешь, как стружки приятно пахнут, а доска становится гладкой-гладкой. Наждачная бумага.
Она нужна, чтобы шлифовать деревянные поверхности. Лучше всего обернуть ее вокруг какого-нибудь брусочка и уж этим брусочком тереть поверхность, как губкой. Такая бумага с одной стороны покрыта очень твердыми крошками, крупными или совсем мелкими. Если пройтись по доске бумагой с крупными, а потом с мелкими крошками, поверхность станет гладкой и на ощупь приятной, как твой нос, Буфа. Мулемек оглядел мастерскую. Многое мы с тобой разобрали, собачка, но до полного порядка еще далеко. Давай-ка теперь возьмемся за инструменты посложнее. Дрель. Когда что-нибудь мастеришь, то и дело приходится сверлить отверстия. И тут, конечно, без дрели никуда. Дрели бывают разные, Буфа. Есть механические, их еще называют коловорот, а есть электрические. Коловорот хорошая штука, но толстую деревяшку им не просверлишь, рука устанет. Другое дело электрическая дрель, она что хочешь возьмет. Уровень. Ты, наверное, думаешь, Буфа, что это линейка. Нет, собачка, линейки такой толщины не бывают. Хотя на линейку этот приборчик немного похож. Только он не измеряет длину, а проверяет, ровно ли мы подвесили полку, не криво ли сделали стол. Называется такой инструмент уровень или ватерпас. Положишь его на любую горизонтальную поверхность, и он показывает, нет ли там какого наклона. Внутри уровня есть стеклянная трубочка, а в ней прозрачная жидкость с одним пузыриком. Кладем уровень на полку и смотрим. Если поверхность горизонтальная, пузырь держится ровно посередине трубочки, а если есть наклон, он уплывает в сторону. Шуруповерт. Удобная штука, когда нужно завинтить или отвинтить сразу много винтов и шурупов. Если пользоваться простой отверткой, рука быстро устанет. Шуруповерт похож на дрель, но двигатель у него не такой мощный. А еще спереди бывает лампочка, чтобы освещать место работы. В шуруповерт вставляют биты. Бита – это такая насадка, похожая на отвертку. Почему она так называется? Сам не знаю. Ею же ничего не бьют. Бита – деталь довольно маленькая. Чуть зазеваешься, тут же укатится. Поэтому для них приспособлена специальная коробочка с отдельными гнездами. Ты спросишь, а зачем нужно так много бит? Очень просто. Шурупы бывают разной величины, но главное, у них на шляпках разные прорези, то есть шлицы. Вставляешь нужную биту ножкой в шуруповерт, а наконечником в шляпку шурупа. Нажимаешь кнопку, вжик, и шуруп завинчен. Бензопила. Теперь, Буфа, пришла очередь самого мощного из моих инструментов. Бензопила у меня во всем самое-самое. Самая тяжелая, самая шумная и самая опасная. Она хранится на особой полке. Если неправильно с ней обращаться, она выскочит из рук и натворит всяких бед. Ты тоже будь с ней поосторожней, Буфа. Смотри, какая она острая. Когда бензопила включена, держись от нее подальше. Вот эта закругленная металлическая пластина называется шина. На ней по кругу движется цепь, состоящая из зубьев, как у обычной пилы. Потому она и называется пильная цепь. Ну а приводит ее в движение бензиновый мотор. Бензопилу используют для серьезных работ, когда нужно резать толстые доски, пилить дрова или валить деревья. Только нельзя забывать одно важное правило. Спилил дерево, обязательно посади новое. Ну вот, Буфа, и навели мы с тобой порядок. Смотри, какая красота. У меня прямо руки чешутся поработать. Давай подумаем, что бы такого сделать полезного. Может, починим форточки? Что-то они плохо закрываются. Хотя нет, есть более важное дело. Займемся-ка твоей конурой. Скоро настанут холода, а у нее крыша совсем прохудилась. Да и в стенах щели. Сначала починим ее, а потом и другие дела найдутся. Главное – начать. А сегодня мы узнали, как много бывает разных инструментов. Обязательно смастерите своими руками что-нибудь и вы. И, конечно, не забудьте порадоваться результату. Увидимся в следующий раз. Прочитаю вам что-нибудь еще интересное. До встречи!